<laughs> а так, так не перелякать лайку И вас також не перелякать Потому что это стартап-шоу на М1 И мы сегодня собрались для того, чтобы еще раз вас привітати С тем, что мы пережили Новый рік. Старый Новый рік. Мы взагалі все способны пережить Да на самом деле начинаем Что ж тут уж терпеть-то Два часа, а значит мы с вами и стартап-шоу Вперед! Му! Сегодня в программе «Яка комаха» стала первым багом. Селфи обезьяны превзошло по статистике селфи Кардашьян. Найсмешнейшие Google запыты украинцев. Цифровое фото стоимостью в 6,5 а -а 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 -а! миллионов долларов. А також, как заработать на сладком. Про это будем сегодня спілкуватися с основниками проекта «Лол и Поп» Оленой Токар и Дмитром Пантюхиным. А к сладенькому мы, как всегда, приготовили наши подарочки, которые стоят и ждут того, кто правильно отвечает на вопрос Виктория. Вот так. Так, ну а теперь уже переходим к багам. Мы обещали, что будем рассказывать, что это такое. Выявляется, ну вы знаете, из английской мовы это жук. И выявляется, что эти баги, этих жуков можно найти просто у программе, або ж, например, в интернете. Отже, багом <соценно> можно назвать все проблемы, ну точнее, помилки, которые находятся у программе. И я вспоминаю, что первый раз именно название такое произошло не просто так, потому что, значит, был найден первый баг Грейс Мюррей Хоппер, которая вот работала с компьютерами Mark 2. Бабуся. Время сбора женщина проверила, в общем, все и обнаружила затлевшую моль, которая и стала причиной неполадки компьютера. И с тех пор ассоциативно все называют неполадки с компьютером такими себе багами. Ну а теперь мы переходим до найрозумнейших, найкрасивейших, най-най-най-най-най наших суперзеров украинских и будем снова допытывать их. И сегодня мы хотим у них узнать, что такое Кей. Давайте слушаем. ЭНИКЕЙ Аникей? Ну наверное, какие-то любая кей. Кукурудза. Эники-бенники, или вареники. Какой-то мячик. Это тот, кто придумал считал, энеки беники бенники ели вареники. Аникей это конкурент э, Марикей. Ключ, который подходит к, любого, к любой двери. Да. Никакой косметики, друзья, потому что это исключительно компьютерный сленг, который означает мифическую кнопку. Грубо говоря, с перевода английского языка это any key, любая кнопка. Пропоную сделать М1 гучнейше. Найпрогрессивнейшие технологии, секреты успешных людей и много подарков – это стартап-шоу с Нескафе. Три в одному на М1. А мы продолжим определять и к 2014 -го года. давай еще раз их побьем. Итак, Google опубликовал самые частые запросы 2014 -го года. Среди них Робин Уильямс, чемпионат мира по футболу, Эбола. Bucket challenge, flappy bird, и конечно же, кончита Вурст. Еще множество, множество всего. в разделе: веб-культура встречается селфи, потому что становится реально oh мейнстримом. И пользователи mm -hmm. интересуются, как сделать крутые селфики в 6 раз активнее, нежели в прошлом году. Так, то есть и этом, хлопцы, забывайте о пошуке як роботы селфи? И <laughs> до речи девчата жодного раза такие западные. Нет, то есть сделали, но намного меньше, потому ну, что так. в этом году активнее парни и мужчины а интересовались. Выявилось еще набагато популярнее селфи э, мавпы, а не ж Ким Кардашьян. А, кстати, поисковый запрос «Брак» передил развод. И здесь, ну, yeah. ура. Ну, такой шаршаля фам. Хлопцы шукают девчат. Наоборот, частейше они же девчата шукают хлопцы. А теперь, внимание, в Google сообщили, какие вопросы чаще всего задавали именно мы, украинцы. Итак, среди самых популярных. запрос «Почему?» Небо голубое. Почему? Самолеты летают. Почему? Вода мокрая. Почему? Ребенка рвет. Почему? Кашляют поросята. Ну, а здесь словом, як запытывала на частейше, як экономит электроэнергию. Это уже до стартапов. Так Як помити кота у рушнику, наприклад? Як правильно цілуватися? Як це не знати? Весь інтернет тільки складається з того, як правильно цілуватися Далі як прибрати рекламу, як намалювати поні, як правильно бігати, як досягти успіху. Це знову до нас. Ну а ще як стати янгелом? Таким камнічно вращайтесь. Какангел, отже, <laughs> стати як стати как ангелом. ну а також як підкачати сідниці у! і як знайти друга. В общем, да, все это было круто, все это было весело. А знаешь, ли ты, что теперь в мире существует самое дорогое цифровое фото стоимостью в 6,5 миллионов долларов. Я помню такую фразу, когда там девчата делают селфи такие. Ну, еще отсфоткала. Не-не-не. В нет? общем, на самом деле все не так. Установлен новый рекорд стоимости цифровой фотографии. Здесь я немножечко вам набрала, потому что 6,5 миллионов долларов и 10 центов. Oh Именно такое хорошее чувство юмора продемонстрировал коллекционер который действительно заплатил за установленную стоимость Так, а заплатил он, он до речи, за которым мы сейчас постерегаем, его зовут Джефф Фрост, и сама сам он жертвами решил побить рекорды наступные и продав эту фоточку, на которой можно побачить инсталляцию на тему а, вообще собственных ритуалов, там, с любой целью, ну, знаешь, ну, это такой, это инсайты человека, на самом деле. Очень такая душевная фоторабота, это я у меня был скарф, шарф, шарф потому что мы те... Мы да? Ну, сама эта работа, кстати. Ну, красиво выглядит, короче. Но, ну, что она на таких грошей, это единственное вопрос. Ну, просто нужно было превзойти ранее установленный рекорд, который был по стоимости 6,5 миллионов долларов. То есть, собственно, 10 центов здесь и сыграли вот это... Ну, а еще раз можно подкреслить, что таким чином образом что свою думку, свою инновацией можно сделать огромные деньги и раскуркулить на несколько миллионов, как раз я... Когось багатія пили та віни Адама Левайна. Хто покупає конфету з красним перцем і шафраном? Вау! Як заробити на солоденькому? Поговоримо із засновниками проекту Лол Енд Поп Олена Токар і Дмитро Пантюхін. Будьте навіть нами в, 5... в 3 часа верністю чаюся.